Простяк, в жизни важен первый шаг. Слышишь, реют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжается бой, и сердцу тревожно в груди. Слово для доклада имеет товарищ Сталин. Товарищи, Конституционная комиссия, проект которой представлен на рассмотрении настоящего съезда, образовалась, как известно, по специальному постановлению 7-го съезда Советов Союза СССР. Это было 6 февраля 1935 года. Постановление это предлагает, во-первых, внести изменения в действующую Конституцию в смысле дальнейшей демократизации избирательной системы, в смысле учета успехов социализма в СССР, победы индустриализации, коллективизации, разгрома эксплуататорских классов, утверждения социалистической собственности как основы нашего общества. Во-вторых, предлагает Центральному исполнительному комитету Союза СССР создать Конституционную комиссию для выработки нового текста Конституции. Наконец, постановление это считает нужным, чтобы ближайшие очередные выборы органов власти были произведены на основе новой избирательной системы. Это было, как я уже говорил, 6 февраля 1935 года. Через день после этого, то есть 7 февраля 1935 года, собралась первая сессия Центрального исполнительного комитета Союза СССР, и во исполнении постановления 7-го съезда Советов создала Конституционную комиссию в количестве 31 человека. Центральный исполнительный комитет Советов Союза СССР поручил Конституционной комиссии разработать и представить соответствующие органы новый текст Конституции. Таковы, товарищи, формальные основания и директивы Верховного органа Союза СССР, на базе которых должна была развернуться работа Конституционной комиссии. Таким образом, задача Конституционной комиссии состояла в том, чтобы, учтя изменения в жизни СССР за период от 1924 года, когда была принята первая Конституция СССР, то наших дней, учтя эти изменения, зарегистрировать в своем проекте Конституции, отразить их в проекте Конституции. Каковы те изменения хозяйственной общественно-политической жизни СССР, которые осуществились за истекший период, за период от 1924 года до 1936 года, и которые должна была отразить Конституционная комиссия в своем проекте Конституции. В чем существо
этих изменений. Что имели мы в 1924 году? Это был первый период нет. Период временного некоторого оживления капитализма, когда советская власть решила в ходе соревнования двух систем, системы социалистической и системы капиталистической, организовать перевес социалистической системы над капиталистической. Задача состояла в том, чтобы в ходе этого соревнования укрепить позиции социализма, ликвидировать капиталистические элементы и завершить победу социалистической системы как единственной системы нашего народного хозяйства. Наша промышленность представляла в этот период неприглядные картины. Конечно, она восстанавливалась понемногу, но далеко еще не довела свою продукцию до довоенного уровня. Она опиралась на отсталую, небогатую технику. Конечно, она развивалась в сторону социализма. Социалистический сектор представлял 80% промышленности нашей страны. Но зато остальные 20% находились в распоряжении капиталистического сектора. Сельское хозяйство представляло еще более неприглядные картины. Конечно, класс помещиков был давно уже ликвидирован, но зато класс сельскохозяйственных капиталистов, класс кулаков, представлял еще значительную силу. В целом сельское хозяйство напоминало обширный океан мелких и единоличных крестьянских хозяйств с их старой средневековой техникой. В этом океане единоличных крестьянских хозяйств выделялись как точки и островки, колхозы и совхозы, которые не представляли сколько-нибудь серьезной силы в системе нашего народного хозяйства. Колхозы и совхозы были слабы, а кулак был еще сильный. Мы говорили тогда не о ликвидации кулачества, а о его ограничении. То же самое сказать насчет товарооборота в стране. Социалистический сектор занимал всего каких-нибудь 50-60%, не больше. Все остальное поле было занято спекулянтами, купцами и всякого рода частниками. Такова была картина нашей экономики в 1924 году. Что имеем мы теперь, в 1936 году? Если мы имели тогда первый период, начало нет, период некоторого оживления капитализма, то теперь мы имеем последний период лета, его конец, ликвидация, полная ликвидация капиталистических элементов во всех сферах народного хозяйства. Начать хотя бы с промышленности. За этот период наша промышленность выросла в гигантскую силу. Теперь уже нельзя говорить, что она слаба, и что она плохо оснащена в техническом отношении. Теперь наша промышленность представляет серьезнейшую силу. Сильно развитая тяжелая индустрия. И еще больше развитая. Машиностроение. Самое же главное состоит в том, что капиталистические элементы из области промышленности изгнаны окончательно. А социалистическая форма производства провозглашена и утверждена как единственная форма производства. Нельзя считать мелочью тот факт, что наша нынешняя социалистическая индустрия в смысле объема своей продукции представляет величину более чем в 7 раз превышающую довоенный уровень. В области сельского хозяйства вместо необъятного океана
мелких, единоличных крестьянских хозяйств с их слабой техникой и засилием кулака. Мы имеем теперь самое крупное в мире машинизированное производство, опирающееся на современную богатую технику. Кулак окончательно ликвидирован в сельском хозяйстве. Что касается единоличного сектора, то он представляет теперь незначительную величину. Причем размер этого сектора с точки зрения последних площадей составляет едва-едва 2-3%. Нельзя не отметить, что колхозы и совхозы – это всеобъемлющая система. Они являются теперь единственной решающей силой в системе нашего сельского хозяйства. Нельзя не отметить, в распоряжении колхозов сейчас, в данный момент, имеется более 300 тысяч тракторов с мощностью более чем 5 миллионов лошадиных сил. А колхозы вместе с совхозами имеют более 400 тысяч тракторов с мощностью более чем 7 миллионов лошадиных сил. Что касается товарооборота, то и здесь капиталистический элемент изгнан окончательно. Вся торговля в стране находится в руках государства, кооперации, колхозов. Народилась и развилась новая торговля, советская торговля. Торговля без капиталистов, торговля без спекулянтов. Такова, товарищи, картина нашей экономики в данный момент, в 1936 году. Она говорит о том, что капиталистический класс ликвидированы, и социалистическая собственность утверждена как единственная и незыблемая основа нашей общества. Это значит, что эксплуатация человека человеком уничтожена. Это значит, что социализм утвержден окончательно. В результате этих изменений в области нашего хозяйственного развития мы имеем совершенно новую экономику, социалистическую экономику, не знающая кризисов и безработицы, не знающая нищеты и разорения, дающая всем гражданам возможности, все необходимые возможности для зажиточной и культурной жизни. Таковы, товарищи, изменения, происшедшие за истекший период. За период от 1924 года до 1936 года в области экономики нашей страны. Соответственно, с этим изменением произошли изменения и в области классовой структуры нашей общества. Класс помещиков, как я уже говорил, давно уже ликвидирован в результате победоносной гражданской войны. Что касается других эксплуататорских классов, то они разделили судьбу класса помещиков. Не стало класса капиталистов в области промышленности. Не стало класса кулаков в области сельского хозяйства. Не стало спекулянтов, купцов, ростовщиков в области товарооборота. Все эксплуататорские классы оказались ликвидированы. Остался рабочий класс. Остался класс крестьян. Осталась интеллигенция. Но было бы ошибочно думать, что эти социальные группы не претерпели никаких изменений за этот период. Что они остались такими же, какими они были, скажем, в период капитализма. Взять, например, наш рабочий класс. Его часто называют по старой памяти пролетариат. Но что такое пролетариат? Пролетариат есть класс, лишенный орудий и средств производства. При системе хозяйства, когда орудия и средства производства находятся в руках
класса капиталистов. И когда класс пролетариев эксплуатируется классом капиталистов. Пролетариат есть класс, который эксплуатируется классом капиталистов. Можно ли сказать, что наш пролетариат является классом, эксплуатируемым классом капиталистов? Если класс капиталистов уже ликвидирован, если орудие и средства производства у класса капиталистов отозвано, если этими орудиями и средствами производства владеет весь народ, в том числе и пролетариат, рабочий класс, можно ли сказать после этого, что наш рабочий класс является пролетариатом собственного светлого класса? Нельзя этого говорить. Это было бы не точно. Маркс говорит, для того, чтобы пролетариат освободил себя, он должен разгромить капитализм, отобрать у капиталистов орудия и средства производства, уничтожить те условия производства, которые создают пролетариат. Можно ли сказать, что наш рабочий класс уже добился этих условий своего освобождения? Безусловно, можно и должно. Но можно ли после этого сказать, что наш рабочий класс является пролетариатом в том смысле, в каком это до сих пор понималось во всех странах? Нигде этого говорить. Он уже не класс, который лишен орудий и средств производства. Наоборот, он ими владеет вместе с народом. Он уже не тот класс, который эксплуатирует классом капиталистов, потому что он уничтожил класс капиталистов. Из этого следует, что наш рабочий класс является совершенно новым, особенным рабочим классом. Классом, освобожденным от ярма эксплуатации. Классом, руководящим обществом и ведущим его в сторону коммунизма. Это совершенно новый рабочий класс, которого еще история человечества не знала. Перейдем к вопросу о крестьянах. Обычно принято говорить, что крестьяне – это такой класс, члены которого атомизированы, разбросаны по лицу всей страны и копаются в своих мелких хозяйствах, с их средневековой, небогатой техникой. Причем они обычно являются рабами частной собственности и безнаказанно эксплуатируются помещиками, кулаками, ростовщиками, спекулянтами, купцами и тем только угодно. И действительно, класс крестьян является таким именно классом капиталистических стран. Можно ли сказать, что наше крестьянство напоминает этакое? Что-нибудь подобное. Нельзя этого сказать. Наше крестьянство является совершенно новым, небывалым еще в истории крестьянства. Начать хотя бы с того, что у нас уже нет помещиков, кулаков, купцов, которые могли бы эксплуатировать крестьян. Стало быть, наше крестьянство есть крестьянство, освобожденное от эксплуатации. Во-вторых, наше крестьянство в своем большинстве является колхозным. Это значит, что оно базирует свой труд и свое достояние не на отсталой, не на средневековой технике, а на технике современной. Базирует свой труд и свое достояние не на мелком производстве, а на крупном машинизированном производстве. И, наконец, хозяйство нашего крестьянства, если взять его большинство, опирается не на частную собственность, а на коллективную собственность, выросшую на базе коллективного труда. Как видите, наше крестьянство – это совершенно особое крестьянство, новое крестьянство, какого не знает история человечества. Перейдем к вопросу об интеллигенции, об инженерно-технических работниках, о работниках культурного фронта. Вообще, вопрос вопрос. Эта прослойка тоже пережила серьезные изменения. Это уже не та заскорузлая старая интеллигенция, которая старалась ставить себя над классами, а на деле служила своей массе помещиками капиталистов. Это совершенно новая интеллигенция. Во-первых, по составу она уже не та,
по старой интеллигенции. Выходцев из дворян, из буржуазии в составе нашей интеллигенции теперь может быть 10-12%, не больше. Остальные это люди из рабочих, из крестьян и из других слоев трудящих. Но изменится не только состав интеллигенции, все ее положение изменилось. Раньше она должна была служить богатым классам, потому что у нее не было другого выхода. Теперь она служит народу, потому что нет больше господских классов. Вот этим, собственно, и объясняется, что наша интеллигенция представляет совершенно новую интеллигенцию, настоящую трудовую интеллигенцию, равной которой нигде, ни в одной части света не найдется. Вот почему она, наша современная интеллигенция, как вполне равноправный член нашего общества, совместно с рабочими и крестьянами в одной упряжке ведет работу по построению нового бесклассового социалистического общества. Как видите, это совершенно новая интеллигенция, подобные которой ни в одной части света не найти, нельзя найти. Таковы изменения в классовой структуре нашего общества, происшедшие за период от 1924 года до 1936 года. Чему такие изменения ведут? Что это значит? Как их понять? Это значит, что расстояние между этими социальными группами, между рабочим классом, крестьянством и интеллигенцией все более и более сокращается. Противоречия, которые были между ними в старом, стираются и падают. Падает не только хозяйственного порядка противоречия, но и политического порядка. Вот это и создает базу равноправия между социальными группами, имеющимися в составе нашего общества. Таковы изменения в области классовой структуры нашего общества за истекший период. Картина изменений была бы неполная, если бы не сказать несколько слов еще об одной области изменений. Я имею в виду изменения в области национальных взаимоотношений в СССР. Наше государство является, как известно, многонациональным государством. В состав нашего государства входит около 60 наций, национальных групп и народностей. Понятно, что вопрос о национальных взаимоотношениях не может не интересовать. Союз Социалистических Республик сложился, как известно, в 1922 году на первом съезде Совета Союза. Конституция 1924 года, она является первой Конституцией Союза. Это был период, когда национальные взаимоотношения у нас, в нашей стране, не были еще вполне налажены. Когда пережитки недоверия, великоросства существовали еще у народов СССР. Когда центробежные силы продолжали еще действовать. Необходимо было в этих трудных условиях создать единое многонациональное государство, наладить братское сотрудничество народов на основе взаимопомощи хозяйственного, политического и военного характера оформить союзное государство. Советская власть не могла не знать трудности этого дела. Она имела перед собой неудачные опыты образования многонациональных государств буржуазных стран. Она имела перед собой провалившийся опыт старой Австро-Венгрии. И все же она пошла на этот опыт, ибо она знала, что союзное государство, многонациональное, созданное на базе социализма, должно выдержать все всякие испытания. С тех пор прошло 14 лет. Период, я думаю, достаточно для того, чтобы проверить это. И что же? Оказалось, что опыт построения многонационального государства в СССР, созданного на базе социализма, удался полностью.
Мы имеем теперь обширное многонациональное государство, прочности которого могло бы позавидовать любое национальное государство в любой части света. Это есть, безусловно, победа кенийской национальной политики. Таковы изменения в области национальных отношений, если происшедшие за этих 4 лет. Таков общий итог изменений в области экономики, так же, как в области классовой структуры, в области политической. Изменений, происшедших за период от 1924 года до 1936 года. Изменений, которые должны быть отражены в проекте Конституции, новой Конституции. Теперь вопрос, какое отражение получили эти изменения в жизни СССР в проекте новой Конституции? Или, иначе говоря, каковы основные особенности проекта новой Конституции? Седьмой съезд Союза СССР поручил Конституционной комиссии внести изменения в текст Конституции 1924 года. В результате работ Конституционной комиссии получился проект новой Конституции. Разрабатывая проект новой Конституции, Конституционная комиссия исходила из того, что Конституция не может быть смешиваема с программой. Это значит, что между программой и Конституцией имеется существенная разница. Второе, как программа говорит о том, чего еще нет, и чего надо добиться, что нужно завоевать. В будущем Конституция, наоборот, говорит о том, что уже есть, что уже добыто и завоевано. Программа касается главным образом будущего, или Конституция, наоборот, касается главным образом настоящего, того, что уже добыто и закреплено. Два примера для иллюстрации. В СССР мы имеем уже победу социализма, как факт несомненный. Социализм – это то, что иначе называется у марксистов низшая или первая фаза коммунизма. Стало быть, мы имеем в СССР социализм как систему, то есть низшую или первую фазу коммунизма. Должна ли новая Конституция отразить этот факт? Факт наличия социализма, факт победы социализма. Безусловно, должна. Потому что Конституция должна зарегистрировать то, что уже добыто, что уже закреплено. Это так. Но кроме низшей или первой фазы коммунизма существует еще высшая фаза коммунизма. Если период первой фазы коммунизма или период социализма основная формула состоит в том, чтобы требовать от каждого по его способностям, а давать каждому по его труду, то в период высшей фазы коммунизма господствует другая формула. От каждого по его способностям, каждому по его потребностям. Это высшая фаза коммунизма. Так вот, если первая и высшая фаза коммунизма уже осуществлена, то у нас еще не осуществлена высшая фаза коммунизма. Хотя наше общество ставит своей целью осуществить высшую фазу коммунизма. Спрашивается теперь, может ли Конституция отразить в своих статьях высшую фазу коммунизма? То есть то, чего еще нет, и что должно быть добыто и завоевано. Ясно, что не может. Не может, потому что высшая фаза коммунизма для СССР в настоящий момент
это то, чего еще нет. И что должно быть и будет завоевано. Конституция не может отразить в своих статьях высшую фазу коммунизма, если она не хочет быть перешиваемой декларацией о том, чего нет и что должно быть, или программой, чего мы не должны, конечно, допустить. Таким образом, проект новой Конституции представляет регистрацию того, что уже дома. Он представляет регистрацию и законодательное закрепление того, что уже дома, то есть социалистической стадии развития. Он не хочет выходить из этих рамок. Таковы исторические рамки нашей Конституции в данный момент. Значит, проект нашей Конституции есть документ, не забегающий вперед, не говорящий о том, чего еще нет, но зато регистрирующий, законодательно закрепляющий то, что уже добыто и завоевано. То есть социалистические стадии развития. В этом первая особенность проекта нашей Конституции. Далее, все буржуазные конституции молчаливо исходят из незыблемости капиталистических порядков. Все они опираются на принцип капитализма, на устой капитализма. Например, частная собственность на орудия и средства производства. Затем, наличие эксплуататорских классов, а стало быть эксплуатация человека человеком. Затем, наличие необеспеченного большинства на одном полюсе общества. Наличие пресыщенного меньшинства, довольно-таки обеспеченного, на другом полюсе общества. Обычно на эти принципы и устои капитализма молчаливо опирается и из них исходит все буржуазные конституции. Проект нашей Конституции, наоборот, исходит не из незыблемости капитализма, а из факта его ликвидации. Проект нашей Конституции опирается на принцип, на устой социалистического устройства. И значит, социалистическая собственность на орудие средств производства, отсутствие эксплуататорских классов, а стало быть и эксплуатации человека человеком, отсутствие неравенства, нищеты на одном полюсе, роскоши на другом полюсе. Труд как обязанность, долг чести каждого трудоспособного гражданина. Право на труд, то есть на обеспечение государственной работы для каждого гражданина. Право на отдых, право на просвещение и так дальше, и так дальше. Вот устой социализм, принцип социализма, на который опирается проект нашей Конституции. Такова вторая особенность нашей Конституции. Дальше. Буржуазные конституции обычно исходят из того, что в обществе существуют антагонистические классы. Классы, интересы которых враждебны. Они исходят из того, что какая бы партия не пришла к власти, государственное руководство обществом, то есть диктатура, должно остаться в руках буржуазии. Они исходят из того, что Конституция представляет собой такой документ, который обеспечивает порядки, угоднее и выгоднее буржуазии и высшим классам. Проект нашей Конституции, наоборот, исходит из того, что антагонистических классов у нас уже нет больше. Нет уже больше антагонистических классов. Что общество состоит из двух классов, из рабочих крестьян, интересы которых не только не враждебны, а наоборот дружественны. Он исходит из того, что власть принадлежит этим двум классам. Этим двум трудящимся классам, рабочим и крестьянам. Он исходит из того, что государственное руководство обществом, то есть диктатура, остается в руках рабочего класса, как наиболее культурного передового класса нашей общества. Он исходит из того, что Конституция есть такой документ, который в законодательном порядке обеспечивает порядки, угоднее и выгоднее
рабочим людям. Такова третья особенность нашей Конституции. Дальше. Все буржуазные конституции молчаливо исходят из того, что нации и расы не могут быть равноправными. То есть нации полноправные, и есть нации неполноправные. Но кроме того, есть еще третья категория наций и рас. Например, в колониях, у которой еще меньше прав, чем у неполноправных. Это значит, что эта буржуазная конституция является националистической, то есть конституциями господствующих наций. Проект нашей конституции, наоборот, исходит из того, что нации и расы равны в своих правах. Он исходит из того, что цвет кожи или язык, или, скажем, культурная отсталость, или развитость, или хозяйственная отсталость, или другая разность, между нациями и расами, не может быть оправданием для того, чтобы обосновать национальное неравноправие. Он исходит из того, что нации и расы, независимо от их силы или от их слабости, должны быть равноправны во всех сферах: хозяйственной, политической, общественной, культурной. Такова четвертая особенность проекта нашей Конституции. С точки зрения демократизма, демократических свобод, демократических выборов, буржуазную конституцию можно было бы разбить на две группы. Одна группа, которая открыто или прикрыто отрицает демократические свободы и всеобщие избирательные права. Другая группа конституции, которая приемлет демократизм, даже афиширует его. Но на деле он допускает такие оговорки и ограничения, благодаря которым от демократических свобод ничего не стоит. Говорят, что все люди равны во время выборов, на выборах, а вместе с тем там же допускается какой-либо ценз, либо ценз оседлости, либо ценз образовательный, либо даже имущественный. Допускают пассивные, категорию пассивных и активных граждан. Говорят о равенстве прав, но там же оговаривают. Например, это не касается целости или частично женщин и так далее, и так далее. Проект нашей Конституции отличается от таких конституций тем, что он свободен от всяких таких оговорок и ограничений. Для него нет ни пассивных, ни активных граждан. Все граждане активны. Он не признает разницы происхождения или пола. Считая, с точки зрения равенства, считая, что независимо от всех таких признаков, все граждане равны в своих правах. Идет ли речь об осуществлении свободы и об осуществлении избирательного права. Не имущественное положение, не национальное происхождение, не пол, не служебное положение, а исключительно личный труд, личные способности определяют положение граждан в обществе. Такова пятая особенность проекта нашей Конституции. Наконец, еще одна особенность. Состоит она в том, что вторая, как буржуазные конституции, обычно ограничиваются фиксированием формальных прав граждан Конституции, не заботясь об условиях осуществления этих прав, о средствах осуществления этих прав. Проект нашей Конституции, наоборот, переносит тяжесть от вопроса о формальном фиксировании прав граждан на вопрос об условиях осуществления этих прав, о средствах осуществления этих прав, на вопрос о гарантии осуществления этих прав. Проект нашей Конституции не только говорит, что люди равны в
своих правах. Но он еще дает законодательные, так сказать, гарантии того, что это равенство может быть проведено. Не может быть, например, равным, вот говорят о равенстве, но не может быть равным хозяин и рабочий, помещик и крестьянин, кулак и бедняк. Если у первых имеется достояние и политический вес в обществе, а у других нет ни того, ни другого. Если первый является эксплуататором, а второй эксплуатирует. Не может быть настоящих свобод. Например, свобода слова, собрания, печати и прочее. Если не поставлен вопрос о средствах, необходимых для реализации свобод, проект отличается выгодно от Конституции других стран тем, что он переносит тяжесть на вопрос о средствах и условиях осуществления демократических прав. Он не только говорит о равенстве прав граждан, но он еще законодательно закрепляет факт отсутствия эксплуататорских прав и факт отсутствия эксплуатации, что и создает почву для развития. Он не просто говорит о праве на труд, но он его гарантирует это право. В порядке законодательного закрепления отсутствие безработицы. Ясно, что без этих фактов, без отсутствия кризиса и безработицы, право на труд превратился в пустую думу. Превратился в пустую думу. Такова шестая особенность проекта Конституции. Таково отражение изменений в жизни системы, происшедших за период после 24-36 года. Отражение этих изменений в проекте нашей Конституции. Несколько слов о буржуазной критике проекта нашей Конституции. Понятно, что критика проекта нашей Конституции, идущая другого лагеря, для нас не может иметь известного интереса. Не может иметь известного интереса. Иностранная печать, поскольку она отражает общественный мир различных слоев социалистических стран, для нас не может не представлять известный интерес, мнение иностранной печати. Но критика идет в того лагеря различная, не одинаковая. С этой точки зрения можно было бы развить критику на 5 групп. Самая примитивная из них первая группа критиков. Первый признак реакции со стороны одной части прессы или со стороны первой группы критиков выразились в определенной тенденции замолчать проект Конституции. Просто представили дело так, что как будто бы проекта Конституции нет и не было его вообще в природе. Замолчали. Могу сказать, что метод замалчивания не есть критика. Нет, это неверно. Метод замалчивания как особый способ игнорировать объекта критики. Это тоже форма критики. Правда, форма смешная и глупая, но все же форма критики. Но с методом замалчивания у них ничего не получилось. В конце концов, они оказались вынуждены открыть клапан и сообщить миру, что, как это ни печально, но проект новой Конституции существует. И не только существует, но даже производит некоторые зловредные действия на людей. Иначе не могло быть, конечно. Они должны были открыть клапан и отказаться сами от метода замалчивания проекта Конституции. Потому что есть все-таки какое-то общественное мнение, есть живые люди, читатели, которые хотят знать о фактах, и которых, конечно, невозможно уж слишком долго держать в исках обмана. Вообще надо признать, что
на обмане далеко не уйдет. Вторая группа критиков признает, что проект Конституции существует, но считает, что проект этот не представляет ничего интересного, потому что он очень мало похож на Конституцию. Более того, она считает, что СССР и не мог дать действительного проекта Конституции, потому что сам СССР не есть государство, а нечто вроде географического понятия. Наиболее типичным представителем такой группы критиков, как это ни странно, является германский официоз, то есть дипломатический корреспондент. Он прямо говорит, журнал такой, что проект Конституции это не проект, а пустая бумажка, пустое обещание, пущенный вход для маневра, для того, чтобы обмануть людей. Он прямо говорит, что иначе говорит, не могло быть, потому что СССР не есть государство. СССР, говорит, я цитирую, ничто иное, как точно определяемые географические границы. Если СССР не представляет государство, то ясно, что и Конституция его не может быть, настоящая Конституция. Что сказать о таких, позволение сказать, критиках? Великий русский писатель Щедрин в одном из своих рассказов дал тип бюрократа, самодура, очень ограниченного и тупого, но по крайности самоуверенного и ретивого. Бюрократ этот, после того, как он во вверенной ему области навел тишину и спокойствие, то есть истребил несколько тысяч человек, и спалил несколько городов, после этого оглянулся кругом и заметил на горизонте Америку. Страна, конечно, малоизвестная, заметил, что там какие-то свободы существуют. И что государством управляет там другими методами. Заметил и возмутился. Как это? Откуда она взялась, эта страна? На каком таком основании она существует? Конечно, ее, говорят, случайно открыли несколько веков тому назад. Ну, позвольте, разве нельзя снова закрыть? Чтоб духу ее не было вовсе. И сказал так, положил резолюцию, закрыть снова Америку. Я думаю, товарищи, что господа из германского официоза, как две капли воды, похожи на этого щедринского бюрократа. Господам из германского официоза давно уже намазолили глаза Советский Союз. Помилуйте, 19 лет стоит как утес, воодушевляя угнетенные классы одним своим существованием и приводя в бешенство врагов рабочего класса. И оказывается, этот Советский Союз не только существует, но и растет. Не только растет, но и преуспевает. И не только преуспевает, но даже Конституцию составляет. Как же...
Как же после этого не возмутиться господам из германского официоза? И вот они вопят. Что это за страна? Откуда она взялась? На каком таком основании она существует? Если ее открыли, говорят, в октябре 1917 года, то нельзя ли ее снова закрыть, чтобы духу ее не было? И сказав это, поставили резолюцию. Закрыть слово Советский Союз. Объявить, что Советский Союз как государство не существует. Но Советский Союз представляет не что иное, как географический понятие. Вводя резолюцию о том, чтобы закрыть слово Америку, щедринский бюрократ, несмотря на всю его тупость и ограниченность, все же нашел в себе элементы понимания реального, проговорив тут же, добавив к резолюции. Но, кажется, сие от меня не зависит. Я не знаю, хватит ли ума у господ из германского официоза догадаться, что на бумаге, конечно, они могут закрыть любое государство. Но если говорить серьезно, то сие от них не зависит. Что касается того, что Конституция СССР является будто бы пустой бумажкой, обещанием пустым, или, как выражается германский официоз, потемкинской деревни, что касается вот всех этих констатаций и квалификаций, то я хотел бы сослаться на ряд установленных фактов, которые сами за себя говорят. В 1917 году народы СССР свергли буржуазию и создали диктатуру пролетариата, советскую власть. Это факт, они обещали. Затем советская власть ликвидировала класс помещиков, отобрала у них земли и передала крестьянству не менее 150 миллионов гектаров помещичьих, монастырских и казенных земель. Это сверх тех земель, которые и раньше находились в руках крестьян. Это факт, они обещали. Затем советская власть экспроприировала капиталистов, отобрала у них фабрики, заводы, леса, железные дороги, объявила их социалистической, общественной, государственной собственностью и поставила во главе этих предприятий лучших людей рабочего класса. Это тоже факт, они обещали.
Затем, организовав промышленность и сельское хозяйство на новых социалистических началах, советская власть добилась того, что в настоящее время наше земледелие в СССР дает в 1,5 раза больше продукции, чем до военное время. Наша промышленность дает в 7 раз больше продукции, чем до военное время. А народный доход наш вырос в 4 раза в сравнении с довоенным временем. Это тоже факты, а не обещания. Затем советская власть уничтожила кризисы, хозяйственные кризисы, уничтожила право на труд, право на отдых, право на образование, улучшила коренным образом материальное положение и культурное положение рабочего класса, крестьянства, интеллигенции и обеспечила проведение в жизнь всеобщего, прямого, тайного, равного голосования. Это тоже факты, а не обещания. Наконец, советская власть выработала проект Конституции, который является не обещанием, а регистрацией и законодательным закреплением фактов побед социализма в нашей стране. Регистрацией того, что уже добыто и обеспечено. Спрашивается, к чему сводится после всего этого болтовня господ из германского официоза о том, что Конституция наша является будто пустым обещанием, что это потемкинская деревня и прочее. К чему сводится болтовня этих господ, если не к тому, что они ставят себе целью скрыть от народа правду о Советском Союзе, ввести народ в заблуждение, обмануть его. Таковы факты. А факты, как говорят, упрямая вещь. Господа из германского официоза могут сказать, что тем хуже для фактов. Но и можно тогда ответить словами известной русской поговорки: дуракам закон не писан. Как обстоит дело со второй группой критиков? Третья группа критиков, я бы их назвал просто скептиками. Не прочь признать известные достоинства за проектом Конституции. Она считает его положительным явлением, но находит, что в проекте Конституции имеются некоторые положения, которые едва ли осуществимы. Это скептики. Мы их встречаем во всех странах. Надо сказать, что в нашей стране мы не впервые их встречаем. Когда большевики брали власть в 1917 году, эти господа появились на сцене и говорят: большевики, конечно, люди неплохие, но едва ли у них что-либо выйдет с властью. Провалятся. Вот потом оказалось на поверхности, что провалились скептики, а большевики удержали власть. Во время гражданской войны, когда 14 государств пошло в поход против СССР, господа скептики опять появились на сцене и говорят: ну, советская власть, конечно, дело хорошее, и большевики мужики неплохие. Но ежели взять Колчака и Деникина, досоединить их с интервентами, 14 государств, конечно, большевиков побьют. Наверняка большевики провалятся.
На деле, однако, оказалось, что провалились скептики, а не большевики. Когда советская власть опубликовала первый пятилетний план развития народного хозяйства, скептики опять тут как тут на стену. Конечно, пятилетний план дело хорошее, но это же фантастика, говорили. Ничего из этого дела не выйдет. Наверняка большевики провалились. А на деле оказалось, что большевики не провалились, провалились скептики. Ибо пятилетний план был осуществлен в 4 года. Не сомневаюсь, что и в данном случае, господа скептики, провалятся. Провалятся с их критикой проекта Конституции. Провалятся нынче так же, как они не раз проваливались в прошлом. Так обстоит дело с третьей группой. Четвертая группа критиков, атакуя проект Конституции, заявляет, что большевики качнулись вправо. Проект Конституции есть сдвиг вправо. Большевики отказались от большевистского режима. Хоронят диктатуру пролетариата. Это большей частью усердствует в этой критике некоторые польские газеты и часто американские. Ну, что можно сказать об этих, с позволения сказать, критиках? Если расширение базы диктатуры пролетариата и превращение диктатуры в более гибкую, стало быть, в более мощную систему государственного руководства общества, трактуется у них не как усиление диктатуры рабочего класса, а как его ослабление, и даже как отказ от диктатуры рабочего класса. Но позволите мне спросить, а знаете ли ты, господа, что такое диктатура рабочего класса? Если законодательное закрепление победы социализма в проекте нашей Конституции, есть законодательное закрепление успехов индустриализации, коллективизации, демократизации, называется сдвигом вправо у этих господ, позволите мне спросить, а знают ли они, чем отличается левое от правого? Не может быть, сами что эти господа запутали в своей критике. И спутали левое с правым. Нельзя не вспомнить по этому случаю дворовую девчонку Пелагею из «Мертвых душ» Гоголя. Она, как рассказывает Гоголь, взялась как-то показать дорогу кучеру Чичикова, Селифану, но не умея отличить правое от левого, правую сторону дороги от левой стороны, запуталась и попала в неловкое положение. Мне кажется, что наши критики из польских газет, несмотря на всю их амбицию, все же недалеко ушли от уровня понимания дворовой девчонки Пелагеи из «Мертвых». Кучер Селифан, как известно, что он должен отчитать Пелагею за то, что она спутала правое с левым, сказав ей: «Эх ты, черноногая, не знаешь, где право, где лево». Мне кажется, что следовало бы также отчитать наших критиков из польских газет, сказав им: «Эх вы, горе-критики, не знаете, где право, где лево». Наконец, еще одна группа критиков. Если предыдущая группа обвиняет проект Конституции в том, что
он будто бы ликвидирует диктатуру рабочего класса, то эта вот пятая группа, она наоборот обвиняет проект Конституции в том, что он оставляет нынешнее положение нетронутым в СССР. По проекту Конституции сохраняется в силе диктатура рабочего класса, сохраняется руководящее положение в стране Компартии, и никакой свободы политических партий, так сказать, не отмечается. Причем эта группа считает, что поскольку проект Конституции, сохраняя диктатуру рабочего класса, сохраняя руководящее положение партии, вместе с тем исключая из обихода так называемую свободу политических партий, то он, проект Конституции, является нарушением основ демократии. Я должен признать, товарищи, что проект новой Конституции действительно оставляет в силе режим диктатуры рабочего класса и нынешнее руководящее положение коммунистической партии в стране. Это действительно так. Если уважаемые критики видят в этом недостаток проекта Конституции, то это очень печально. Мы же, большевики, думаем, что наоборот, это составляет большое достоинство проекта нашей Конституции. Что касается свободы политических партий, то здесь мы, большевики, держимся несколько иных взглядов. Партия есть часть класса, неупередаваемая. Несколько партий, а значит и свобода политических партий, может существовать лишь в таком обществе, где имеются антагонистические классы, интересы которых враждебны и непримиримы, где имеются, скажем, рабочие и капиталисты, крестьяне и помещики, бедняки, кулаки и так дальше, и так дальше. Но в СССР давно уже нет у нас этих эксплуататорских классов. Нет класса помещиков, нет класса капиталистов, нет кулаков. Стало быть, в СССР нет почвы для существования нескольких политических партий. Стало быть, в СССР имеется почва для существования только для одной партии. И этой партии может быть только коммунистическая партия. Коммунистическая партия, которая смело и решительно отстаивает на протяжении десятилетий интересы рабочих крестьян. А что она у нас неплохо защищает интересы рабочих крестьян, в этом едва ли может быть сомнение. Говорят о демократии, о демократизме в Конституции. А что такое демократия? Демократия в капиталистических странах, где имеются антагонистические классы. Есть в последнем счете демократия для сильных, демократия для имущих. Демократия в СССР, наоборот, и нет антагонистических классов. Есть демократия для трудящих, то есть демократия для всех. Стало быть, было бы неправильно сказать, что проект нашей Конституции в какой бы то ни было степени допускал нарушение демократии. Наоборот, буржуазные конституции, они страдают прежде всего тем, что они нарушают основы демократизма. Вот почему я думаю, что Конституция СССР является единственным до конца демократическим документом. Так обстоит дело с критиками. Теперь перейдем к вопросу о
поправках и дополнениях к проекту Конституции. Всенародное обсуждение проекта Конституции дало, как известно, довольно значительное количество поправок и дополнений к проекту Конституции. Все эти поправки и дополнения опубликованы в печати. Ввиду большого их разнообразия и ввиду неодинаковой ценности поправок и дополнений, следовало бы их разбить на три категории, по-моему. Поправки первой категории. Они характеризуются тем, что они говорят большей частью не столько о вопросах Конституции, сколько о вопросах текущей законодательной работы, законодательных органов. Те или иные вопросы страхования, некоторые вопросы колхозного строительства, некоторые вопросы промышленного строительства, некоторые вопросы финансового дела. Вот темы поправок и дополнений первой категории. Видимо, авторы этих поправок и дополнений не вполне уяснили себе разницу между вопросами Конституции и вопросами текущей законодательной работы. И именно поэтому они норовят втиснуть в Конституцию как можно больше законов, превращая его в кодекс законов. Но Конституция не есть кодекс законов. Конституция есть основной закон, и только основной закон. Поэтому поправки и дополнения первой категории, как не имеющие прямого отношения к вопросам Конституции, не могут быть приняты даже на обсуждение, а должны быть направлены в будущие законодательные органы. Есть вторая категория поправок. Характерная их черта состоит в том, что они носят по преимуществу декларативный характер. Или задевают не столько вопросы Конституции, сколько вопросы программы. Они требуют, чтобы была дана в Конституции большая историческая справка о том, как они выражаются, партия Ленина, Сталина велась там чтобы лишение рабочих класса и крестьянства, и как они в конце концов выбрались на дорогу и добились победы. Как такую историческую справку. Указать на то, что цель нашего общества состоит в том, чтобы от первой фазы коммунизма перейти во вторую фазу, высшую фазу, и построить, так сказать, окончательное полное коммунистическое общество и так далее, и так далее. Таковы темы этих поправок. Я думаю, что эти поправки тоже не имеют прямого отношения к Конституции. Они касаются либо вопросов декларации о том, чего нет и что должно быть завоевано, или вопросов программы, о целях движения. То есть вопросов, которые не касаются, так сказать, круга сферы Конституции. Эти поправки также должны быть отложены в сторону. Есть третья категория поправок, имеющих прямое отношение к вопросам Конституции. Это третья категория поправок и дополнений. Одна часть этих поправок имеет главным образом редакционный характер. Я думаю, что эту часть поправок и дополнений можно было бы дать в редакционную комиссию, которую, я полагаю, настоящий съезд создаст, поручивший установить окончательный текст Конституции. Что касается другой части поправок этой категории, то они имеют довольно существенное значение. И о них, я полагаю, следовало бы здесь сказать несколько слов. Прежде всего, в поправках первой статьи проекта Конституции. 4 поправки имеют. В первой статье проекта Конституции. Одни предлагают вместо слов
государству рабочих и крестьян сказать социалистическое государство трудящих. Другие говорят, вместо слов социалистическое государство рабочих и крестьян сказать социалистическое государство рабочих, крестьян и интеллигентов. Третий предлагает вместо слов социалистическое государство рабочих и крестьян сказать социалистическое государство всех рас и наций, входящих в состав СССР. Четвертый предлагает исключить слово «крестьян» и заменить их словами трудящихся социалистического земледелия. Все эти принять, эти поправки, и одну из них, по-моему, не следует. О чем говорит первая статья проекта Конституции? Она говорит о классовом составе нашей общества. Классов у нас два. Рабочий класс и класс крестьян. И на статье говорит, что СССР есть социалистическое государство рабочих крестьян. Значит, она правильно отражает классовый состав нашей общества. Могут спросить, а интеллигенция? Интеллигенция, она никогда не была и не может быть классом. Она всегда была прослойкой, которая рекрутировала своих членов во всех классах общества. В старое время, дореволюционное, интеллигенция рекрутировала своих членов среди дворян, среди буржуазии, отчасти среди крестьян и в очень незначительной степени среди верхушки рабочего класса. Ныне в советское время интеллигенция рекрутируется среди рабочих, крестьян и других трудящихся слоев. Но каков бы ни был состав интеллигенции, и среди каких классов бы не рекрутировала своих членов, все равно она была и остается прослойкой, а не классом. Именно поэтому в своей первой статье проект Конституции говорит, что СССР есть социалистическое государство рабочих крестьян. Могли ли бы мы, марксисты, обойти вопрос о классовом составе нашего общества? Не могли, никак не могли. Ну, а если сказать что-либо в Конституции о классовом составе нашего общества, то надо сказать, что оно состоит из рабочих крестьян. А интеллигенция – это прослойка, которая не была никогда и не будет классом. И есть ли в этом ущемление прав интеллигенции? Нисколько. Первая статья проекта Конституции трактует не о правах, а о классовом составе общества. О правах Конституция трактует в 10 и 11 главах. Но там любой убедится, что полное равенство прав между рабочим классом, крестьянством и интеллигенцией проведено от начала до конца. Так что никаких ущемлений прав интеллигенции тут не может быть. То есть я могу сказать насчет поправки о том, чтобы первую статью проекта как государство, национальности и рас, входящих в состав СССР. Во второй главе проекта Конституции уже говорится, что СССР есть свободный союз равноправных народов и республик. Стоит ли эту штуку повторять в первой статье, которая трактует не о национальном составе советского общества, а о классовом составе? Я думаю, что не стоит. Нет ли здесь ущемления прав наций и рас, входящих в состав СССР? Конечно, нет. О правах наций и рас, входящих в состав СССР, говорится у нас во второй главе проекта Конституции, 10 и 11. Любой убедится, что равенство полное от начала до конца соблюдено. Не следует также принимать поправку насчет того, чтобы заменить слово «крестьян» словами «трудящихся социалистического земледелия». Вот
Во-первых, у нас, кроме колхозников, среди крестьян имеются и не колхозников. Свыше 1 миллиона дворов и колхозников. Куда их девать? Не думают ли авторы поправки снять их со счета? Это было бы неразумно. Во-вторых, если громадное большинство крестьян стало колхозными, это же не значит, что они перестали крестьянами. Что у них уже нет личного двора, личного хозяйства. Это неверно. У них и личный двор, и личное хозяйство сохранилось, они крестьяне. В-третьих, если уж менять название, наименование, уж надо было бы тогда изменить и слово «рабочий». Если, скажем, вместо крестьян труженик, что это земледелие, тогда рабочих не должно быть. Также сказать трудящиеся социалистической индустрии. Но к чему бы это повело? Это была бы игра в словечко. Наконец, авторы этой поправки, я думаю, полагают, что у нас классы уже ликвидированы. Нет больше класса рабочих, нет больше класса крестьян. И есть только труженики. Земледелия там, промышленности, транспорта и прочее, прочее. Это неверно, между прочим. Авторы этой поправки забегают вперед. Классы у нас остались, они еще существуют, и было бы неразумно менять для них наименование. Уже установивших и уже имеющих за собой силу традиции. Конституция не может забегать вперед. Далее идет поправка к статье 17. Она сводится к тому, чтобы исключить этот пункт вовсе из проекта Конституции. Исключить эту статью, трактующую о праве выхода союзных республик из состава СССР. Можно ли принять такую поправку? Я думаю, что не следует принимать. Потому что она неправильна. Наше государство основано как свободный союз равноправных народов. Если из проекта Конституции исключить пункт, статью, трактующую о праве свободного выхода из состава СССР, то добровольный и свободный характер нашего государства теряется, поэтому мы не можем пойти на такую поправку. 17 статья, трактующая о праве выхода Союзной Республики из состава СССР, должна быть сохранена. Далее идет дополнение во второй главе проекта Конституции. Состоит оно, это дополнение, в следующем. Авторы дополнения требуют, чтобы автономные республики в том мере их развития культурного и хозяйственного, чтобы автономные республики переводились в разряд союзных республик. После того, как они вырастут в хозяйственном и культурном отношении. Я думаю, что эта поправка тоже не должна быть принята съездом, потому что она неправильна, не только с точки зрения его содержания, но и с точки зрения его мотивов. Мы не можем переводить автономные республики в разряд союзных или не переводить на основании того, что они культурно развиты или не развиты культурно. Этот мотив не марксистский, он вообще чужд марксистской идеологии. У нас есть союзные республики, которые в культурном отношении стоят ниже, чем автономные некоторые. Однако они являются союзными, потому что не вопросы культурного зрелости играют роль, а совсем другие вопросы. Взять, например, Киргизскую республику, которая становится союзной. И взять автономную республику немцев Поволжья. Конечно, республика немцев Поволжья в культурном отношении стоит выше, чем Киргизская республика. Однако это еще не значит,
если она стоит, что ее надо перевести в разряд союзных республик. Казахскую республику перевод в разряд союзных республик. А Татарская республика остается как автономная. Это еще не значит, что Казахская республика культурнее и татарская. Дело обстоит как раз наоборот. Стало быть, есть какие-то объективные признаки, мотивы, объективные, на основании которых решается вопрос о переводе или не переводе автономных республик в разряд союзных республик. Какие-то такие признаки. Этих признаков, по-моему, 3. Во-первых, необходимо, чтобы республика, которую переводят в разряд союзных, чтобы она была окраинной, чтобы она не была окружена со всех сторон территории СССР. Почему? Потому что если за республикой сохраняется право свободного выхода из СССР, то свободно приходить из СССР может только такая республика, которая не окружена со всех сторон территории СССР. Взять, например, Татарскую или Башкирскую автономную республику. Допустим, что их перевели в разряд союзных республик. Могут ли они поставить логический, фактический вопрос по праве своего выхода из состава СССР? А союзная республика может сделать только такую республику, которая имеет объективную возможность поставить вопрос о праве его выхода или о выходе его из СССР. Нет, не могут, потому что и та, и другая республика со всех сторон окружены территорией СССР. И им, собственно, некуда выходить из СССР. Некуда выходить из СССР. Говорят, что вообще вопрос о праве свободного выхода из СССР не имеет практического значения, потому что нет у нас республики, которая бы ставила вопрос о выходе своего из СССР. Это верно, что таких республик нет у нас. Но это еще не значит, что мы не должны зафиксировать право республики на свободный выход. У нас нет также таких республик, которые хотели бы подавить другие республики, союзы. Однако мы считаем, нужно все-таки зафиксировать в Конституции равенство прав всех республик, исключающая возможность подавления одной республики другой республики. Второй признак. Необходимо, чтобы республика, которую переводят в разряд союзных республик, чтобы этой республике нация, которая дала название республики, чтобы она представляла компактное большинство. Например, взять Крымскую республику. Она окраинная. По первому признаку удовлетворяет. Но крымские татары там не составляют большинства. Наоборот, они представляют меньшинство. Стало быть, было бы неразумно ставить вопрос о праве выхода Крымской республики в составе СССР. Потому что большинства-то у него нет все-таки в этой республике. Стало быть, было бы неправильно ставить вопрос о переводе таких республик, как Крымская республика, из автономных в союзные республики. И, наконец, третий признак – это то, чтобы республика была не очень маленькой и не очень слабой, чтобы она имела, хотя бы не меньше 1 миллиона населения. Почему? Потому что трудно было бы представить отдельное независимое существование маленькой Советской Республики, у которой армия ничтожна и ресурсы ничтожны. Едва ли можно сомневаться, что эту республику хищники империализма живо прибрали бы к рукам и слопали бы. Вот вам 3 объективных признака, отсутствие которых в данный исторический момент не дает основания говорить о возможности и о правильности перевода тех или иных автономных республик в разряд союзных республик.
Дальше идет поправка, сводящаяся к тому, чтобы исключить из статей 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 подробные административные деления республик на края и области. Я считаю, что эта поправка тоже неправильна. У нас в стране имеется немало людей, которые готовы без устали день и ночь перекраивать вдоль и поперек республик на края и области. Они этим вносят неуверенность в работу. Проект Конституции делает уступ для таких людей и поступает совершенно правильно. Мы не можем каждый раз перекраивать края и области. Нам нужна в этом, как и во многом другом, стабильность, уверенность в работе, ясность. Дальше идет поправка к 33-й статье проекта Конституции. Поправка эта считает нецелесообразной двухпалатную систему управления и предлагает ликвидировать Совет национальности. Я думаю, что эта поправка неправильна в корне. Однопалатная система была бы хороша, если бы наше государство было национальным государством, а не многонациональным государством. Наше государство является государством многонациональным. И именно потому, что оно является многонациональным государством, мы не можем обойтись без такого органа вверху, который бы отражал специфические интересы наций, национальных групп и народностей, входящих в составе системы. У нас есть верховный орган, который отражает общий интерес всех граждан, независимо от национальности. Это Совет Союза. Но держаться только на этом мы не можем. Потому что кроме общих интересов имеются еще отдельные специфические интересы народов. Частные, свои национальные, специфические интересы, игнорировать которые было бы неразумно с нашей стороны. Поэтому нам, наряду с Советом Союза, отражающим общие интересы граждан, независимо от национальности, нам нужен другой орган, который отражал именно специфические интересы наций, национальной группы народностей. Без такого органа мы не смогли бы управлять страной. Этот орган не есть Совет национальный. Ссылается обычно на историю европейских и американских государств. Ссылается на то, что там двухпалатная система дала только минусы. Ссылается на то, что вторая палата превратилась в этих странах в центр реакции и в тормоз против движения вперед. Это все правильно. Но это происходит потому, что там нет равенства между палатами. Обычно у второй палаты имеется либо больше прав, либо он составлен так, что не пахнет духом демократии. Выбор не демократии. Есть, например, палата в некоторых странах, вторая палата, где пожизненные члены назначаются сверху. Или, во всяком случае, часть или половина, которая состоит из людей неизбранных, а назначенных сверху. Именно поэтому двухпалатная система в этих странах дает только минус. Но если мы проведем полное равенство палат, демократических организмов, этих минусов не будет. Мы можем эти минусы отсечь, использовать в двухпалатной системе то хорошее, что нам необходимо для того, чтобы отражать свои законодательные работы, как общие интересы граждан, независимо от их национальности, так и национальные интересы. Далее идет дополнение во второй главе проекта Конституции. Оно требует, чтобы было уравнено число членов обоих палат.
число членов было равное в первой и во второй палате. Я думаю, что эта поправка должна быть принята. Она правильна, потому что она подчеркивает равенство палат. Дает этому большой политический выигрыш. Эту поправку, по-моему, можно было бы принять. Имеется далее дополнение, тоже ко второй главе проекта Конституции, где предлагается признать необходимость прямых выборов не только для Совета Союза, но и для Совета национальности. Чтобы обе палаты выбирались снизу в порядке прямых выборов. Я думаю, что и эту поправку можно было бы принять как правильную, ибо она подчеркивает равенство палат. И оно может только поднять авторитет Совета национальности. Далее идет дополнение к статье 40 проекта Конституции. В этом дополнении предлагается предоставить Президиуму Верховного Совета право в промежутках между сессиями Верховного Совета издавать закон. То есть восстановить то, что имело место до сих пор. Потому что поправка это неправильная. Ее надо отвергнуть. Надо кончить с положением, когда центром законодательной работы является не один какой-либо орган, а несколько органов. Это противоречит принципу стабильности закона. А нам нужна стабильность в области законодательства. Источником законодательной работы должен быть только один орган – Верховный Совет Союза. Далее идет дополнение к 48 статье проекта Конституции. Оно требует установления всеобщих выборов для избрания председателя Президиума Верховного Совета. По проекту Конституции председатель Президиума Верховного Совета избирается Верховным Советом. А авторы дополнения предлагают, чтобы он избирался в порядке всеобщих выборов, так же, как и остальные верховные органы. Я думаю, что эта поправка неправильна, она противоречит духу нашей Конституции, и она должна быть отвергнута. У нас есть история, не может быть бесконечно вот эти избираемые в порядке всеобщего голосования президента, который может противопоставлять себя Верховному Совету. Не должно быть порядка. Президент у нас легальный. Это президент Верховного Совета. Поправка должна быть отвергнута как противоречащая самому духу нашей. Только та система организации Верховного Совета, при которой председатель Президиума Верховного Совета не только избирает Верховным Советом, но и подотчетным. Только такой порядок может гарантировать. Он осложнит и случайности. Такие очень часто бывают при других порядках. На Западе, в Европе и в Америке. Далее идет дополнение к 48 статье проекта. Здесь предлагается иметь не 4 заместителей председателя Президиума Верховного Совета, а 1 по числу союзных республик. Я думаю, что эта поправка правильная, ее можно было бы. Это только подняло бы авторитет Президиума Верховного Совета. Далее идет поправка к статье 77 проекта Конституции. Поправка предлагает выделить состава Наркотического оборонной промышленности. Создать новый народный комиссариат. Народный комиссариат оборонной промышленности.
Продолжаешь поправку, это правильно, ее надо выполнять. Назрело время, когда действительно следовало выделить оборонную промышленность, частность, автоматическое оформление. Далее идет поправка по 24 статье проекта Конституции. Она требует запрещения отправления религиозных обрядов. Я думаю, что поправка должна быть отвергнута, как противоречащая духу нашего. Говорит еще одна поправка. Здесь поправка, о которой я говорил. Вот эта поправка к 135 статье. Она предлагает лишить избирательных прав бывших кулаков, бывших целовладельцев, попов и вообще всех ниже крайних. Дать право выбирать, но не выбирать. Я думаю, что этот вопрос вы также должны отвергнуть. Как совершенно соответствует духу проекта «Молодежь». Советская власть лишила избирательных прав не трудовых, не эксплуататорских элементов, не навеки, а временно. Но был период, когда нетрудовые элементы вели прямую войну против народа. Согласно советским законам, в ответ на это советская власть дала закон, решающий временно избирательное право. С тех пор прошло много времени. За это время наша республика выросла в грандиозную силу, но термин победил. Эксплуататорскую власть ликвидировали. И пришло время отменить это ограничение. Я думаю, что пришло. Говорят, что опасно закон, мешающий трудовые элементы избирательных прав. Опасно вообще сохранить проекты Конституции 135 статьи, дающую избирательное право всем действующим безограниченным странам. Опасно, говорят, потому что могут пролезть свойства кулаков, свойства бывших голодовольцев, попов и прочее. А что тут, собственно, боятся? Волков боятся вместе ходить. Во-первых, если кулаки, голодовольцы или попов, враждебные человек. Во-вторых, если кто-нибудь проведет, изведет народ, враждебных людей, это будет означать, что наша обязательство поставлена группам плохо. И не вполне заслужили такой позор. Наоборот, если обязательства наши будут поставлены хорошо, то, конечно, народ не пропустит, что я помню. Ни одного избирательного элемента. Стало быть, надо работать, а не хныкать. Стало быть, надо работать, а не дождаться того, что все будет предоставлено в готовом виде в порядке административного совета. Не будет. Тем не менее, что в 19 году, в 1919 году говорил,
элементы решения ясных прав и на веки вечные, а временно. Что недалеко то время, когда мы вернемся в права. Есть вот такие элементы. Без всякого ограничения. Обратите внимание, без всякого ограничения. Вот что он говорит. В своем известном труде проект программы РКТ. Разрешите зачитать. Российская коммунистическая партия должна разъяснять студентам сама во избежание неправильного общения, приходящих к надо. Защищение избирательных прав гражданских граждан не касается Советской Республики, а не позволяет политическому закону России определенного разряда граждан, пожизненно объявляемых бесправием. А относится только к эксплуататорам, только к тем, кто в определении основным законом Социалистической Советской Республики упорствует в отстаивании своего экономического положения, сохранении социалистических отношений. Следовательно, Советская Республика, с одной стороны, ставит ее укрепление социализма, согласенно числа тех, кто имеет объективно возможность оставаться эксплуататором и не сохранять капиталистические отношения, уменьшается, само собой, процесс нейтральных избирательного права. Едва ли теперь расчетный процент больше 20%. С другой стороны, в самом недалеком будущем согласение действия у насилия и положение эксплуататоров может в неизвестных условиях создать положение, когда производство государственного власти и вперед другие способы подавления по противоположному эксплуататору. Избирательного права без ограничений. Это он говорит в 1919 году. Теперь что будет? Прошло. Не пришла ли пора, товарищи, выполнить указания нашего учителя? Я думаю, что пришла. Как обстоит дело? Вопрос дополнения к проекту новой Конституции. Судя по результатам всенародного обсуждения, длившегося почти 5 лет, можно предположить, что настоящий съезд одобрит проект новой Конституции. Через несколько дней Советский Союз будет иметь новую социалистическую конституцию, построенную на началах социалистического демократизма. Это будет исторический документ, трактующий просто и сжато, почти в протокольном стиле, о фактах победы социализма в СССР, о фактах освобождения трудящихся от социалистического рабства, о фактах победы в СССР, развернутой социалистической демократии. Это будет документ, свидетельствующий о том, что то, о чем мечтали, продолжают мечтать миллионы людей в социалистических странах, уже осуществлено.
будет документ, свидетельствующий о том, что то, что осуществили СССР, может быть вполне осуществлено и другим. Но из этого следует, что международные значения новой Конституции едва ли может быть приветлив. Теперь, когда крупная волна фашизма объявляет движение рабочего класса, смешивает грязь демократического устремления лучших людей цивилизованного мира. Новая Конституция СССР будет обвинительным актом против фашизма. Новая Конституция СССР будет обвинительным актом против фашизма, говорящим о том, что социализм и демократия не победит. Новая Конституция СССР будет моральной помощью и реальным подспорьем для всех тех, которые ныне ведут борьбу против фашистского врага. Но и что большее значение имеет новая Конституция для народов СССР. Если для народов социалистических стран новая Конституция будет иметь значение программ действий, то для народов СССР она имеет значение итога их борьбы, итога их побед на фронте освобождения человека. В результате пройденного пути борьбы и лишений приятно и радостно иметь свою Конституцию, трактующую о благах нашей Родины. Приятно и радостно знать, за что бились наши люди, и как они добились всемирной исторической победы. Приятно и радостно знать, что кровь, обильно пролитая нашими людьми, не прошла даже, а дала свои результаты. Это вооружает духовно наш рабочий класс, наше крестьянство, нашу трудовую интеллигенцию. Это двигает вперед, поднимает чувство законной гордости. Это укрепляет веру в свои силы и мобилизует на новую борьбу. Это достижение новых побед коммунизма.
И невостяк в жизни важен первый шаг. Слышишь, веют над страною ветры яростных атак. И вновь продолжается бой.